Ребята, ура! У меня вкладка сообщества открылась. Мне YouTube открыл сейчас. Время сколько? Вот время. Представляете? Только что пришло сообщение. О, я в шоке. Вот свое я поместила. Сейчас сын пришел, показывает мне листочек. Говорит, я учил сегодня русские слова. Он пишет вот так вот. Ему 23 года, он у нас студент в университете. Вот он написал. Фермер, матрос, недостаток, блеснуть, изумление, благо. Ну, в общем, вот такие вот. Дикий вопль. Он пришел, мне показывает вот это вот. Я, говорит, правильно все написал? Ой, фокус, фокус. От скуки. Я говорю, все правильно. Я, говорит, все правильно понял значение этих слов. Я говорю, все правильно. Мы сейчас с ним обсуждали. Он говорит, я буду учить русский язык. Так что, ребята, никто его не заставлял, он сам. Ну, наверное, хочет. Вот сколько у меня радостных событий. А как у вас дела, ребят? Как у вас вечер проходит? Напишите мне в комментариях. Мне будет интересно. Ребят, еще добавлю, кто не знает, для новеньких и, ну и вообще. Мои дети не учились в русской школе. Мои дети турки. Они граждане Турции. И русский язык они выучили с помощью меня. Я с ними говорю на русском, поэтому они знают русский язык. Говорят без акцента. Поэтому то, что написал ребенок мой русскими такими кривыми буквами, это большой прогресс. Да, сынок, скажи? Да, да. Вот, видите? Ему самому приятно, правда же, сын? Конечно. Вот. Он без акцента разговаривает, что старший сын 23 года, что младший сын 15 лет. Просто похвастаюсь. Каждой же маме приятно, когда их дети к чему-то стремятся, хотят что-то новое узнать. Русский язык для моих детей это новое. Они говорят без акцента. Ну, вот писать, читать они стараются. И это они все изучают сами. И мы их не заставляем, во всяком случае. Просто они же граждане Турции. Где их жизнь будет? В какой стране? Они способные молодые люди. Захотят, выучат русский язык. Грамотно будут писать. Читать они умеют. Берут русскую книжку. Может быть, они не понимают некоторые слова по такие вот там, сложные. Например, Пушкина стихи. И нам-то не всегда понятно его там корыто, допустим, да? Что это такое? Такие вот. В обиходе же мы тоже не используем эти слова. Поэтому такие слова я им подсказываю. Блеснуть, например. Он не знает, что это такое. Он сегодня на работе сидел. Он подработку берет, ходит в офисе, сидит там. Типа как бухгалтер. Занимается бухгалтерством. Он у нас будущий финансист. И включил комп, сидел, включил программу в Ютубе и сидел, изучал. Там по-русски иностранцев учат. Он записывал. Вот эти вот слова записал. Пришел сейчас вечером домой с работы 8:30. Он после работы идет еще в спорт. Пришел и вот мне показывает. Я, говорит, правильно значение слов понимаю эти? Он говорит, ну, мы с ним обсудили эту тему, в общем. Вот где он по-английски написал. Ему, конечно, ему легче по-английски. Он, когда не может по-турецки, по-русски что-то объяснить, ему легче по-английски. Он английский сам тоже выучил. Он такой способный мальчик у нас. В общем, вот такая радость у меня, девчонки и мальчишки. У меня сообщество открылось. И ребенок мне вот такой подарок сделал. Очень приятно. Всем доброго вечера. Новое видео у меня будет. Приходите, друзья. Как варим турецкий кофе. Ну, такое, знаете, с юморком.
Я же люблю с юморком. В общем, всем доброго вечера еще раз. Всем пока, обнимашки. Бай-бай.